Здорово, Андрей. Привет. Зачем звал? Мне нужна определенность по Семену. Он встречался с Семенчуком, мы оба это знаем. У вас была какая-то спецоперация. Ты говорил, что вы возьмете его с поличным, но он приходит на службу, как ни в чем не бывало. Я не понимаю, архитектор это он или нет? Прямых доказательств пока нет. Но я не понимаю, как мне к нему относиться. Могу ли я ему доверять? Он преступник или он нормальный опер? Я тебе могу сказать одно. Работа по Семенову продолжается. Выводы делать пока рано. Отлично. И как мне дальше с ним работать? Аккуратно. Андрей, и продолжай информировать меня о его действиях. Я не стукач. Один раз ты мне его уже сдал. Сам пришел. Как бы он тебя назвал, если бы узнал об этом?